Всем привет, с вами Кирилл. Будем играть. Я тут поставил на паузу, надо было что-то сделать. Опа. Снимаем. Выключи мышь. Окей. Так. Оп. Так, ну идем. Ой, не идем. Все, убили. Пока учебник сталкера. Но это мало для меня. Сейчас поставлю на Урал. Идем. Так, мы можем прокачать что-нибудь. У нас уже этот 6 таких зомби. Ну, вот стариков. У меня еще есть на запас вот такая бабушка. Босса поймал. Сейчас идем на эту. Там надо этого поймать. Так, бабушка. Так держи. И дальше. О, нам по одному дают. Так, где отсюда? Ну это все знаем. Ой. Чайка. Пеликан. Ну вот. Ой, пеликан. Ой. Надо трубу поставить так. Ой, что такое? Так. Сюда надо поставить. На всякий случай. Сейчас первую надо. Первого зомби. Пока легкий. Первый. Мне надо будет послушать. Вот последний. Ну такой он, не такой сложный. Если у вас такое оружие. Ой. Такие, да. Блин, капкан не попало. Хотя бы это блин. Он сейчас ходит. Тут точно нет. Да. Скейтборд, точно скейт. Блин.
Не поймали. Ну ничего. Там пойманы. Вот этого маленького старика. Если старика этого тоже креветки делают. Это из него. Вот такие есть. Ну, нужно будет мало. Сейчас посмотрим. Вам я поставлю на паузу и продолжим. Получается, посмотрите рекламу. Так, реклама. Должно вот так. Открыла. Ну, теперь сначала посмотреть сегодня так. И купим нет, это не понравилось. Да. Вот так. Все у нас потом выбили одну. И 7 медалек. Вот руку. Много денег надо заработать. Тут. И это надо. Самое сложное. Поговорить надо. Нападаем. Он даже не чувствует. Я думаю, такое. Опа. Смотрите. Опа. И вот этого великана, великана. Очень большой. Осталось этих трое надо. Так. Опять выбрали. Ну, здесь кстати. Ну, готово. Вот, собрал уже. Лучше Сергея нужно потратить. Как нет? Вот 10, 9. Так. Вот, можно так сделать. Сот. Здесь 100.
много-много-много денег. Немного. Ну, пока рекламы нет. Давайте посмотрим, что у меня постояли. Вот, сейчас покажу. Тут вот я могу вам показать вот это вот. Игра Марио. Вы его все знаете. Вот сейчас вам покажу раунды. Сейчас покажу, как играет. Первый раз эту игру играю. Ну, не так первый раз. Нашел. Такая надпись идет. Красивенькая. И вот сам Марио. Что может делать? Вот. Сейчас я покажу раунды. Надо походить. Какой? Что это? Один точно такой. Интернет. Загрузка не работает, что ли? Раз не работает, так не работает. Ну, тогда следующий серию попробуем. Сейчас я вам Майнкрафт покажу. Вот такая игра. Все думают, это такая. Сколько-то я там... Пока деревню взял, разрушил почти. Сейчас покажу. Это новая версия. Такая. Нормально так? Для телефона. Это значит Майнкрафт. Подожди, так. Я вам покажу мою деревню. Майнкрафт. Ну, Крафт. Блин. Ой, блин, вышло. Что такое? Сегодня у нас будем играть в что-нибудь другое, наверное. Сейчас зайдем опять. Скачу на сайте. Я его оставлю. Что там? Пишите в комментариях, что вы не хотите еще посмотреть. С вашим планом будем играть. Ну, вот, писать в комментариях. Мы будем желать, тогда будем снимать видео. Если вы наберете 4 лайка, тогда мы будем снимать каждый день видео. Решили. Такая вот. Сейчас вам покажу, какой у меня дом. Что глючить не будет, а то всегда глючит. Я вам покажу потом, когда механизм буду показывать. У меня будет на канале это видео. Будете смотреть. Наверное, завтра, если вы 4 лайка хотите видео. Вот такой дом. Ну, не все знают, что не знают, я вам сделала. Ага. Можно человек вот так сделать. Так. Ну, может быть, слишком закрыть. Это дом. Так.
домище. Покажу вам свои домики. Вот смотрите. Тут эти дома. Сейчас покажу. Смотрите, там надо убрать. Вот смотрите, видите. Надо пойти, да? Вот. Если вот так, тогда вы не сможете. А тут у нас есть специально. Смотрите. Там у нас фонтан. Еще фонтан. И сейчас я вам покажу, что в чем секрет этого дома. Вот смотрите, там дверь. Берем, открываем. Можете посмотреть этот дом. Так красивенький. Заходим сюда, тут кафешка, смотрите. Там дом. А тут вот это самый прикольный дом. Такой без механизма. Пойдем. И тут можно сразу не выполнить, конечно. Ну ладно, сейчас выбраться там сложно. Заходим сюда. У нас такое. Вы можете по-любому обустроить этот дом. 4 кровати. А тут у нас такая получается конструкция. Вы можете так добавить. Вот так. Вот так. Вот так можете добавить. И, блин. И так. И получилось. Так. Можете убрать кровать и поставить сюда кроватку и кровать. И поставить лестницу. Ну, такой верхний этаж. Понимаете. Вот так. И так. Кровать. Вы можете тут ее так положить. Там у нас видимо так. И покажу вам третий дом, это как второй. Как он без защиты. Тут машина стоит. Не машина стоит. Вот это домик. Вот такой маленький. Строить можно так. Ну, тут лестница. Тут кафешка. Вы можете вот так расположить. Так лучше, наверное. Ну так, нормально. Как вы любите. Сейчас будем устраивать мой дом. Сейчас говорю, у меня новая версия. Покажу. Вот это все. Не картина, нужна картина.
картина, конец. Картина. Уже. Наверное, картина. Мне, кстати, вот это вот нужно. Картина, где картина тут? Картина, реально. Плохо, наверное, нужно. Какой же флаг? Давайте. Зеленый. Не возьмем, где картина. Возьмем отсюда. Вот. И картина нам понравится. Красиво. Красиво. Тут мы, наверное, сделаем так. Поставим так. Поставим красиво. Это красиво. Теперь нужно картину побольше покладываем. Теперь надо это как-то не получается у нас. Получается вот так должно получиться. Это будет у вас, наверное, тоже картина. Возьмем сундук. Это совсем. Вот это и вот это. И сундучок. Ложим пока. Делаем такой немножко хороший корпус. Ну, это сделаем исправим. Так получается у вас. Должно быть. Так, теперь мы должны заняться. Можно посмотрите, как никто не заметил. У нас секретный вход.
вы можете сделать так. Так. Ничего не будем изменить. Вот так. Нужно взять это. Если на улицу поставим огромный флаг. Тут можно написать улица дом. Так. Ой, если у вас новая версия такая. Я вот может поставить сюда. Пока у нас не получится на цвету. Сейчас пока. Вот так у меня получилось. Не получилось. Дом. Можете тут спрятаться. Склад. Сейчас я вам покажу самую хитрость этого дома. Дом можно построить. Посмотрите. Картина упала, сейчас построим. Тут комнату секретную. Можно сделать склад. Тут можно немного поставить сундуков. Поставлю там много. Какого размера должна планка? На 5 блоков. Можете больше делать. Можно лампа. Вот. Материалов. Так.
построилась. Там можно подумать, что там с этим проходом. Потому что огромное. Потом может такое быть. Так, сначала скажу. Заходишь. Все. И что тут? Сразу доступность ломать. Вот тут уже сундуки можете раскладывать, сейчас покажу вам быстренько. Ну, короче, вы поняли, как надо делать. У меня уже видео. Что я не делаю. Так. Видео сохраняется. Вот. Видим на горы. Идет загрузка. Будет. Сохранились вещи, вот я буду бежать к моему дому. У меня дорожка сразу. Блин,
Нет, теперь буду жить. Вот так вот печь есть. Такой маленький домик. Наверное, буду разбирать, потому что маленький дом обычно. Там один разобрал почти. Сложный дом идет. Ну, ничего, надо как-то осталось. Более не так. Вот так вот. Так, потерялась. Маленький страшный. Ну ладно, спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока.